покажу интересные постеры или картины, кому как больше нравится. Остальные посылки еще в пути, поэтому решила снять такое отдельное видео для них. И хочу показать упаковку полностью. Очень надежно все запаковано. Здесь сверху плотная защитная пленка, затем защитный бумажный слой и сам постер на такой плотной пластиковой трубке, чтобы ничего не помялось, ничего не повредилось. Все в отличном состоянии. Здесь размер 20 на 40, и это именно размер картины, без канта. Само полотно намного больше по размеру. И это сделано для того, чтобы можно было натянуть картину на подрамник. Очень правдоподобная печать, только при детальном рассмотрении видно, что это не настоящие масляные краски, а печать. Но это очень качественная печать, здесь яркие цвета, и поскольку такой рельефный холст, то все это вместе смотрится очень здорово. Вторая картина перекликается с первой, та же тематика, тоже лошади, и я очень довольна качеством. Картины безумно атмосферные, пока еще подходящие подрамники для них, поставила их просто в рамки, и так тоже, кстати, они отлично смотрятся. За этот размер, как у меня 20 на 40, цена просто смешная, поэтому я однозначно рекомендую эти картины. Мне безумно не нравится, мне нравится качество, оно действительно классное, и цвета, краски очень сочные.